На вулицях Відьопля з'явився безпритульний, який гуляє центром селища, спить на вулиці та ні з ким не спілкується. А? А Откуди ви? Що, що? Голостяні. Голосніше можете казати? Ви українську розумієте? Розумієте українську? Чи з вами краще на російській розмовляти? Документи є про вас? А? Немає ніяких документів? Документи, що посвідчують вашу особу, при вас є? Це цигарки. Ви голосніше можете розмовляти чи ні? Я не чую, що ви кажете. Звідки ви? Шо-шо? Где шо? шо, шо. вы народилась? Фамилия, имя, отчество ваше? Я не знаю, это женщина, фамилия Ваша фамилия, имя, отчество. Она от меня, ладно, Где вы живете? Есть, есть, есть у вас дом? Ага. Место жительства есть у вас? Место жительства нет. Нету? Нет. Откуда вы сами? Ну так вот нет, приписка, родились. Где вы сейчас находитесь, вы знаете? В данный да, момент. Да. Как населенный пункт называется? Не, знаю. Не знаете? А откуда вы сами? Откуда вы приехали? Населенный пункт. Какой? Город Одесса. Одесса. Вы сами с Одессы? Сюда, да. А как сюда попали? Так, занесло домой. С помощью Вы можете говорить громче? Я не могу понять, что вы говорите. Нормально я вот такое настроение. Ничего не Фамилия, имя, отчество ваше? Как? Фамилия имя отчество не отсутствие. Как это отсутствие? Как зовут вас? Уже просто неудобно. Как к вам можно обращаться? Работает. можно просто да? Что? По кусочку яйца дать. Кушать хотите? Я, Я уже припас. Так вы можете ответить на вопрос, как? Шо, Ваша ты фамилия, можешь? имя, отчество? Я вам говорю, от... ты можешь ответить. Вам нужна какая-то медицинская помощь, может быть? Нет, нет, не нужна. Я не общаюсь. Может в больницу проедем? Как вы себя чувствуете? М? Я до последнего. Всего. Всего. Поки не вдалося встановити ні його ім'я, прізвище та ім'я по батькові, ні його дату народження. Схоже, що у нього немає документів. Может кто знает будь-якую информацию про него? Роман Баршанидзе ⁇ альтернатива